Да. Ой, ребята, добрый вечер. Привет, ребята. Как ваше настроение новогоднее? У нас замечательное. У нас очень замечательное. Мы сейчас, кстати, будем Жориком играть. Да, я тебе буду загадывать такие вот стишочки читать тебе, а ты должен будешь продолжить последнюю строчку. Но они запутанные немножко. Поэтому ты должен быть внимателен. Ребята, кстати, тоже будьте внимательны. И если вы знаете ответ, можете сразу громко говорить. Давай, Жори, загадывай. Запутывай. Много-много-много лет дарит нам подарки дед. Дарит елку поздравления этот праздник. День варенья. Нет, нет, подумай. Вот дедушка подарки дарит. Какой-то праздник скоро наступит. Ребята, как вы же знаете, молодцы. Молодец, будь внимателен. Ребята, будь внимателен. Вот она красавица, вся переливается. Принесли ее с мороза, это дерево... Береза! Нет! Ну посмотри внимательно, за какое дерево за мной стоит? Ну посмотри внимательно, за мной. За тобой не дерево, за тобой каркуса моя! Нет! А вот хорошо... Каркуса, ты меня запутала совсем. Слушай дальше. Давай, слушай. К нам приехал Дед Мороз. Внучку юную привез. Дети ждут ее подарка. Это девочка. Байдарка. Сам ты байдарка. Подумай, Дедушка Мороз. А ты повтори еще раз, давай. Я попробую. Да? Нам приехал Дед Мороз. Внучку юную привез. Дети ждут ее подарка. Это девочка. Ну, такая Деда Мороза. Ну, внучка. Снежная королева? Какая снежная королева? Внучка Деда Мороза. А, Снегурочка! Да. Снегурочка! Снегурочка! Ну что, последнюю давай. Давай! Внимательно только слушай. Кто помощник Дед Мороза? Кто с морковкой вместо носа? Кто весь белый, чистый, свежий? Кто из снега сделан? А, так это моя каркуса, она всегда с морковкой. Какая с морковкой? А, она морковка. Из снега сделан. Каркуса, ты же не снега. А, это снеговик! Да, правильно, молодец, ты все отгадал. Ой, молодец, смотри, такие классные у тебя эти чешские пудреницы, там загадки. Да, ребята, вы, кстати, можете тоже какие-нибудь придумать, и потом родителям задавать такие путаницы, стишочки. Ой, что-то я уже подустал, давай посмотрим. Ой, давай, я тоже. И спать. Ой, ребята, спокойной ночи. Спокойной ночи, ребят. Мультик смотрите, спать. Смотрите, спать. Ладно.